поздравляет тебя с днем рождения. Тебя очень любим, уже скучаем. Ты уехал не так давно, мы уже скучаем Пожелать а тебе хотим ну, много, много, много. А -а -а -а, все твои мечты, чтобы сбывались. Ты уехал в ту страну, нашу любимую братскую, да? Я думаю, что ты должен использовать ее в меркантильных целях чтобы приехать на свою любимую, богатую, родную Украину, взять свою любимую семейку и отнести в теплые края, а не туда, где ты сейчас. В общем, желаю тебе всего самого наилучшего, чтобы у тебя все получалось, мечты сбывались, кучу денег и возвращайся. Мы тебя любим. Я тебя поздравляю с твоим днем рождения, желаю тебе счастья, здоровья, найти хорошую работу, быстрее возвращаться домой. С большим-большим большим кошельком. <свят> <свят> Спасибо. Маришка тоже не против что-то сказать. Правда, Маришка? Олежка, hello. <свят> с прошедшим тебя днем рождения. Желаем тебе всего самого лучшего. Помним, любим, скучаем. Украина forever. <свят> <свят> Олежа, поздравляем тебя с твоим 17-летием. Здорово, ты наш. Желаю тебе всего-всего самого хорошего. Здоровья, а главное, не мерзни. Береги свое счастье, потому что мы тебя тут ждем. Надеемся, что ты вернешься к нам. В общем, Олежек, тебе всего своего самого хорошего. Держись там. с прошедшим днем рождения. Здоровья тебя, любви и взаимопонимания, и терпения. Ну, несколько теплых слов. Назидающих. На север. На север теплых слов. Батарея. Обогреватель. Олежка, приезжай, мы тебя ждем. А Серега, иди на быстренько скажи, Серега. Серега тоже присоединяется к поздравлениям. Поскорее приезжайте, закаляйтесь. Будем купаться. На желательно. В том году. Чтобы, чтобы был здесь. Были, были вместе. Олежик, дорогой, мы тебя поздравляем с днем рождения, желаем тебе всего самого лучшего, чтобы тебе там на чужбине хорошо было, чтобы тебя там не обижали, а мы тебе, Олежик, шарфик пошлю, вот этот ПТН и так дальше. Олег, я тебя целую и обнимаю, и мы за тобой скучаем. И тем тем пока. Да. А, Олежечка, привет. Поздравляем тебя с днем рождения, счастья, тебя здоровья, любви, тепла, чтобы там северный ветер сыграл, работа тебе хорошая. Быстрее возвращайся к нам. Оксанка скучает, плачет каждый божий. Не, не бреши, идти, не бреши. Да. Олежечка, на тебе любого, Славика, привет, все, все доброе. Все. Олежка, привет. Mm -hmm. uh, я поздравляю тебя с днем рождения, что, желаю тебе, uh, ну, чтобы ты не скучал, может быть, за нами так сильно, как ты скучаешь. Uh -huh. uh, быстрее тебе, не знаю, приехать, что ли, сюда, потому что я уже сама сильно заскучилась за тобой. Никому позвонить, никому гороскоп не прочитать, давай уже как-нибудь там быстрее заработаю свои деньги и едь домой. Я тебя очень люблю, сильно-сильно целую, тебя крепко обнимаю. С днем рождения. Спасибо. Илюха, оно? С днем рождения. Спасибо. Ну все, говорите. Да, можно говорить. Олежечка, любименький, с днем рождения у тебя счастья, здоровья, любви, чтобы тебе везло в жизни, чтобы все, что ты захотел, чтобы все сбылось, и чтобы любила тебя твоя любимая, самая красивая, самая нежная Все Спасибо! Поздравляет папу с днем рождения. Да, да, рассказывай, как ты его любишь, как ты за ним скучаешь. Говори, говори. Ну, рассказывай. Ну, рассказывай, моя собака. Скажи, я люблю папу, скучаю. Не с кем гулять мне за ним, да? Давай. Кто так рассказывает? А да-то вот это такая собака. Да-да-да. Рассказывай так. Скрываю, рассказывай, рассказывай. Да, скажи, с днем рождения. Ну, это что? Я зараз снимаю видеосъемку, вы будете, вы будете, поздравлять Олежика с днем рождения, а я потом ему отправлю. Хорошо? Бери чарку. Ну, ты, взять зятя, не хочешь поздравить с днем рождения? Так скажи. Научись, на. Ну, ка капелюшечку. Давай, говори. Олежик, сынок, я тебя поздравляю, чтобы ты был живый, здоровый, богатый. І любив свою жіночку, свою дитинку. І я тобі желаю крепкого, крепко, здоров'я а, а ти розкажи, ти ще скучаєш за ним? <гум> Ні? Не скажеш? Скучає, Надя... але не дуже. Надя, кажи, ти тепер. Всього самого сам живе. сто раз. Да, в сто раз. Попового. Что? Она жила, я ему отправлю. Вот, конечно, отправлю, чтобы Олежек стоял у каждой хати. Шо? Ну, я буду стоять у каждой хати? <с> я сама лучше скажу. Что хочешь, а я не сам. Ну да. Да. Олежек. Дивися, бачу яка качарка самогонка, яка як сльоза така. Дивися, то за тебе п'ємо. Бабушки на За тебе п'ємо, щоб ти був здоровенький. Ми за тобою дуже любимо, дуже дуже скучаємо за тобою. усі. Щоб... Чого це він? Він ж буде, щоб він знав, що ми скучаємо. Надя тобі кролів побила, цілий тазик Так, я клип. <реш> <свят> печиночка там такая да свеженькая, просто супер. Лена, берешь чарку? Да Давай, Леш, капну на ней Не, самогонку я уже пить не буду Это не самогонка, это тут Митя Ты судей? Да, ты да. Ты шуф, шуф, шуф. Давай, скажи Олежек, я за тобой я скучаю Мне никто не звонит на телефон Я к тебе не маю, никто не звонит, вообще Не розказує мені всі басні, які на ринку проїздять, які проблеми кругом в округі. І мені скучно вже. Ну, я, звісно, без тебе справилася сама, слава Богу, собою ну, було б краще. Ну, дай Бог, щоб тобі там було добре, щоб ти там заробив всі гроші в тій Росії, щоб в них там нічого не залишилося, щоб всі гроші були тільки в Україні. Все. За тебе, любимий, за, за тебе. Давай. День-день. Да. Чтобы Кацап... Путин остался даже без трусы. Бабулечка, помахай Олежечку ручку. Пока, Олежечек, пока, Я сейчас немножко сниму, покажу, что мы тут наделали тебе. какая погода тут. Мама Лена тебе машет ручкой. Хватит. Пойду покажу, какая погода у нас. Що пороблено, тут бачиш у нас сонечко, погода. Попового збирає машину. дрова повну тут, ще бабі, ще поки не треба. Хоті твтенькі. Це, це це маленькі самі курчатка вже, можливо, Що самі маленькі. Сонце, не, там нічого не буде. В одному російні там всі гладіння. Так. Така погодка, малина вже посохла, бачиш вже все. Ми позагрібали сьогодні листя. Вчора, верніше, позапалювали все вже чистенько, у баби. Бачиш? Гаронька, твій кіфіля вже великі, бачив? Філюня, ах ти собака, ти, ах ти Філюнечко, ах ти собака наша родна. Да-да-да, ну иди показывай, что как у тебя дела. Тут показывай, Филюня. Пошли, бачишь, и речка уже... Эть упала вода. Бачишь? Эть упала. Ветки так і лежать, ніхто не спалив без тебе. Красоті ще на городі порядок. Наче ж пшеничка. Ось це слабенько, але росте. Все чистота і порядочок. Сохло все, травичка трохи є. Хата тепер через калітку йде. Філя, показує, як трава йти. Йди, йди, філя. Філюнька веде. Все. Ось такі у нас тут діла. Щоб Ти був все в курсі. Навіть як тебе тут немає, то ти все будеш у курсі. Все покедова. манечка. Манечка-девочка. О, батюшка, красавица ты наш. Ух ты, косунечка ай, девочка какая. батюшка красавица. Ляша и мыться, и Ай-яй-яй. И лапку помыть. Мы поздравляем тебя с прошедшим днем рождения. Ты видишь, в каком я раю. И желаю тебе то же самое. Обогревателя тебе хорошего. Да, счастья, здоровья, успехов. Ну и зарабатывай, папки. Быстрее. А, Олег, пошли грибы, понимаешь, а мне бы ходить за ними нету смысла без тебя, так что ждем тебя. На грибы? Лиза? Лиза, ты же так? Я на грибы хочу все. Днем рождения! Днем Неуклюжие пешеходы по лужам, а да по асфальту. В этот день не похожий, почему я веселый такой? А я играю на гармошке у прохожих на виду